Сидит непонятно чего. По-моему, у него словно крыло одно. Он сидит уже давно. Я не знаю, кто он. Утка? Не знаю, что за птичка. Здесь море, смотрите, какое. Вообще все прозрачное. Настолько оно очистилось, прям даже странно. Это что-то ненормально. В Геленджике всегда море-то было мутное. Что случилось-то? Что происходит-то? Все дно видно. Люди купаются в такой чистоте. Вот даже вот здесь вот есть водоросли, и все равно оно все прозрачное, это море.